Ольга Сергеевна, может быть, пару пунктов, как бы послания для родителей по профилактике глистов озвучьте, По пожалуйста. профилактике, окей, мойте руки перед едой, мойте овощи перед едой. И С по большому мылом? счету Многие же сейчас с мылом моют с прям овощи. мылом. Овощи Или достаточно под водой проточной? Овощи моем проточной водой. Ну, смотрите, тут же зависит все от степени тревожности родителей и, опять же, откуда мы эти овощи, фрукты получили.